Рукотворні шедеври, справжні українські образи, національні традиції крізь призму сучасності, у спеціальному поет, дарунки з українською душею. Одно из самых ожидаемых событий в мире отечественного искусства стартовало. В Донецке и Киеве открылась уникальная выставка подарки с украинской душой. Проект – результат одноименного конкурса группы СКМ Рената Ахметова в рамках реализации программы поддержки малого и среднего бизнеса «Формула развития». Работы для экспозиции выбирались в конкурсном порядке среди 300 участников мастеров со всей страны если как можно больше компаний в канун Нового года, при выборе новогодних подарков, будет задумываться о том, кто сделал эти подарки, чьими руками они сделаны, кто в них вложил свою душу, и будет поддерживать таким образом украинских мастеров, то украинское декоративно-прикладное искусство может получить не просто второе дыхание, это может стать нормальным, полноценным, устойчивым бизнесом. СКМ умеет заниматься селекцией, и вот то, что я здесь сегодня увидел, действительно, это очень интересные работы, которые бы я хотел получить в подарок на Новый год, например. Это уникальный проект. И я уверен, что он будет продолжаться. И вот, как говорила сегодня Наталья Емченко, что действительно бизнес, он должен создавать комфортные условия для людей, он должен быть понятен. И вот то, что делает СКМ, на самом деле это и понятно, интересно и комфортно. Подарки с украинской душой – это работы мастеров, которые творят в разных жанрах. Вышивка, лоскутное шитье, керамика, авторские игрушки. Благодаря проекту посетители смогут не только ознакомиться с уникальными экспонатами, но и сделать свой эксклюзивный заказ. Это декоративные тарелки, шамотные. Часть из них сделана на гончарном круге, а часть сформована, сформована из шамотной массы, так называемой. Э, использованы э, э, декоративные глазури и эмали. Некоторые из них я сам там разрабатывал компоненты. Они прошли несколько обжигов. Там, в зависимости от того, насколько оно получается, э, тарелка проходит от двух до пяти обжигов. Над созданием шарнирных кукол я в работе использую бормашину. Потому что здесь мы видим пропилы технологические, где и ходят и жгут. То есть вот мы видим, можно вот так вот поправить, то есть сменить позу. Вот поэтому а, довольно трудоемкий процесс. Художник по куклам Ольга Винджега на выставке представила пять своих работ. Каждая из них рассказывает, олицетворяет какого-то персонажа. Это мой вариант Алисы для меня она так и осталась не диснеевской блондинкой, а вот той маленькой девочкой, которая действительно, с которой дружил Льюис Кэрролл в свое время. И это сон Алисы, работа называется, то есть она спит. И ей снится, что вот она вот в таком вот необычном современном образе, может быть, это где-то она в зазеркалье или вот попала в будущее. Отечественные художники с радостью участвуют в проекте. Ведь, говорят, искусство – это великая сила, делиться которой хочется не только за рубежом, но и дома. Большое спасибо СКМ и вот людям, которые поддерживают художников. И это большое дело для, для, для державы. Это огромный прорыв, такая инициатива в области меценатства, поскольку... Это и для компании хорошо, что вот они делают такое, скажем так, благородные поступки, что вот помогают творческим людям, как-то поддерживают их. Экспозиция «Подарки с украинской душой» от компании СКМ в художественно-выставочном центре «Арт Донбасс» будет работать до 8 декабря. Не упустите шанс воочию увидеть рукотворную сказку.